Здравствуйте всем! Мы сегодня едины как никогда. И все те слова или предупреждения, которые звучат, это неправда. Мы все знаем, что оппозиция сегодня заодно. Самое главное у нас – это победить эту власть. То, что творится в Одессе сегодня, очень тревожит не только нас, одесситов, а тревожит всю Украину. Потому что рейдерские захваты всегда настораживали. Мы против этого. Мы все объединились для того, чтобы защитить сегодня завод. На этом заводе очень много людей. Куда они все пойдут? Они пойдут все в центры занятости. Мы не допустим того, чтобы власть взяла весь экономический... Все наши весь наш бизнес, потому что в этом мы должны объединяться и мы должны противостоять. Посмотрите, что делается сегодня по всей Украине. Билборды Януковича забрасывают краской. Никто не договаривается, и это делается не на Западной Украине. Это делается везде, по всей Украине. Никто никого не призывает, но тем не менее люди пытаются выразить свое мнение. Это должно насторожить власть, но они почему-то не слышат или пробуют. Сегодня очень холодно, и мы сегодня здесь, нас не так много, как бы хотелось, многие болеют. Но придет весна, и все те призывы, которые идут с ним, Почитайте в интернете, что творится. Люди не, не могут никак смириться с тем, что происходит. И когда будет тепло, я больше чем уверена, что нас будет очень много, и мы покажем этой власти, что мы сильные, что мы единые.